Les gens boivent de la vodka dans ce film. Tout comme un jour de grande chaleur, on boirait de la limonade. L'alcoolisme en soi n'est pas ce qui me frappe, mais c'est un peu l'alcoolisme menant à la folie. Est-ce quelque chose de particulier à ce village ou est-ce que ça reflète l'ensemble? Вы знаете, с вами бы согласился министр культуры Российской Федерации. Я не иронизирую, я просто под большим впечатлением от встречи с ним. Мы показали картину господину Мединскому. Вот, и, пожалуй, одно из первых, что он сказал, что в России так не пьют. Je pense Это был тоже его такой упрек. Justement, c'est amusant que le ministre de la Culture russe, lorsque nous lui avons présenté le film, nous a dit en Russie, on ne boit pas comme ça. Я скажу следующее. Я бы, конечно, не хотел, чтобы вот эти коллизии, значит, с винтом и с водкой ассоциировались с тем, что Россия это и есть водка. Это совсем не так. Je ne voudrais pas du tout que... Alexei Serebekov dit qu'on boit autant au Japon et je ne voudrais pas qu'il y ait une impression, une idée que la Russie, c'est la vodka. Сценарий, когда рождается сценарий, никакого представления о том, кто будет играть какую роль, не было никогда. Chaque fois que j'écris un scénario, je n'ai jamais aucune idée du choix potentiel des acteurs. Je n'ai jamais. Запускается проект, мы начинаем встречаться с актерами, и тогда и происходит вот это. Lorsque le projet est lancé, alors je commence à avoir des entretiens avec des acteurs. Je crois savoir qu'il y a un projet de loi en Russie aujourd'hui pour interdire les jurons au cinéma et dans les livres. Avez-vous eu des difficultés avec la sortie de votre film? Я не думаю, что мы в этой картине злоупотребляем этим. Je ne pense pas que nous abusons des mots grossiers dans ce film. Поверьте, каждое слово было взвешено. Chaque mot a été pesé. Есть ему место здесь или нет. Et on s'est demandé si c'était nécessaire ou non d'utiliser tel ou tel mot dans les dialogues. И как мне кажется, там все на своих местах, все уместно. Это живая речь. Она создает эту атмосферу, она помогает. Il me semble simplement que ce sont des paroles vivantes. Оскопленный язык, запреты, запретительные все эти меры, конечно, это не очень хорошо. Я считаю, что тут нужно как-то избирательно подходить к этим вопросам. Ces mesures d'interdiction me paraissent peu adaptées.